Теплый ветер пролился дождем, но не все ли равно снова теплый? Розоватый закат перед этим еще, и еловая ветка в лицо колко гладил ее. Маша тоже заноза во мне, будто бритвой крючок вырезал из ноги. Было дело, ковыляли бы вместе тогда, но блестит симпатично дорога, как сверканье алмазных предложенный путь, и попрятались птицы в кусты среди ночи.